Посмотрите на это очарование. На берегу моря мамочка с ребеночком своим. Молочко там у нее теперь. Ее покормили, а он теперь чмокает. Очаровательные. Тёк-тёк-тёк. И вот выбрался еще один малыш. Посмотрите, какой у него веселенький хвостик озорной. Они мамочку там любят. А мамочка их любит. Она их ухаживает за ними. Дэнс, дэнс, дэнс.